Сегодня мы приехали в сервис на Эльвирас 23 к Артасу, будем смотреть. Будем менять масло в редукторе, менять фары. Кое-что еще. Army couldn't hold me back. They're gonna rip it off, taking their time right behind my back. And I'm talking to myself at night because I can't forget. Back and forth through my mind behind a cigarette. Отсоединили сверху крышку от насоса. Сейчас будем снимать баги. Бак течет, когда полный. Будем смотреть, почему. Сидели, думали, какой клей для баков. Сколько? 24 часа? Сколько? 12. Да. 4 дырочки. Сделано в Америке, да? Ходят, думал, да. Вот такая вот ерунда, короче. К сожалению, вот на такие кузова больше не делают пластмассовые баки. Точнее, вообще даже не делали. Новые что, блядь, или? Ну, типа, ее самой не трогать? Почти новый. Ну вот, мы отреставрировали бак. Мы обработали антиржавчиной, затем это все обезжирили, покрыли антикором. Здесь у нас еще болячечка наша заживает. 12 часов она станет каменной. Мы тоже ее обезжирим и покроем антикором. Завтра предстоит слить бензин. Вот, и в баке у нас там творится, не знаю, будет видно, не будет видно, но творится там очень страшное. Там ржавчина. Это все надо будет промыть. Слить бензин сначала, потом промыть. А затем это все установить обратно на автомобиль. Ну что, у меня всем ходом проходит чистка бака. Примерно вот так вот это выглядит, если посмотреть. Вот этот вот осадок, это вот все говно, то, что в баке было. Сейчас я его еще раз прополощу. Еще раз прополощу. И еще раз прополощу, и тогда можно будет его ставить уже. Недавно о старости задумался я, тупил у окна и подумала, какая она. Я понял, глядя на зеленую траву и серый дым, постарею, когда перестану быть молодым.
Безумно жаль, что это все когда-нибудь закончится. Кто-то зайдет и без предупреждения выключит свет. Наступит то самое бесконечное одиночество. Вроде только что все было, бац, и ничего абсолютно нет. Немного страшно стало последнее время. Да и признаваться в этом, если честно, тоже страшно. Иногда озадачивает собственное отражение и почти не радует то, что радовало раньше. Так здорово, когда рядом есть кто-то постарше. Точнее, когда я не самый старший в компании. Весело, когда при продаже алкашки продавщица в паспорте внимательно мой возраст выпаливает. Радуют кроты в переходе, которые втроем подходят, просят дай полтос, слышь, ну чё те? Или когда Сэма принимают за моего младшего брата. Конечно, приятно, но так-то по факту сейчас мне 32, смотри, на момент выхода CD должно быть 33. Половина пути позади, как ни крути, но почему-то тут не получилось даже пошутить. Ну а по сути, видимо, так и должно все идти. Наверное, невралгия, больно слева в груди.